Друзья дорогие, в торжественный вечер желаем поздравить вас всех от души. Ведь праздник рождения Мессии на землю дарит мир и радость для каждой семьи. Для маленьких деток родился Спаситель, для взрослых, соседей, родных и друзей. Ведь любит Христос и простых, и великих. Спасение принес для живущих людей. Сегодня спешим рассказать мы всем людям о дивном младенце, рожденном в хлеву, о том, что рожден он лежал на соломе, а мама Мария пела ему. Пели чудесные песни. Они величали царя всех царей. Все небо зажглось тем сиянием чудесным. Хор ангелов спел «Слава Богу, чудес». В ту чудную ночь слава Божья явилась, и небо пропело торжественный гимн. Иосиф, Мария глядят с изумлением, придя пастухи, преклонились пред ним. Друзья дорогие, а в вашем сердечке звучит ли хвала, благодарность Христу? Открыты в нем двери для крошки младенца? Найдется в нем место или только в хлеву? Как важно услышать тот голос младенца, услышать прекрасный, тот ангельский хор, принять близко-близко спасение к сердцу и к небу поднять весь сердечный свой взор. Так пусть же звезда Вифлеема сияет для всех, кто несет бремя разных невзгод, и души находят покой, утешение, смирение в хлеву у младенца миров. За окном белоснежная вьюга, мир покрыла хрустальным шатром. В каждый дом ведь проникла без стука о великом рождении святом. Рождество для познания Бога, для знакомства с младенцем Христом, отодвинув земные проблемы, пригласи Бога в сердце свое. Посмотри, Небо в звездах так тонет, спит малютка в постельке своей. Он Спаситель, Он славы достоин, Божий Сын в мир пришел для людей. Рождество для познания Бога, для знакомства с младенцем Христом, отодвинув земные проблемы, пригласи Бога в сердце свое. Эта ночь стала важным началом